В работу у нас поступает очередной Nissan X-Trail, 31 кузов, 2-литровый бензин. Пробег 223 152. Машинка приехала своим ходом, машинка работает прекрасно, но жрет масло. Будем устранять, будем дефектовать, выяснять причины и устранять. Еще из интересного в этом автомобиле: машинка довольно-таки продолжительное время эксплуатируется на газу. Вот. И покажу все преимущества эксплуатации машины на газу. Также посмотрим, что происходит с цепью на этом пробеге. Цепь еще ни разу не трогали, не меняли. Все, приступаем. X-Trail пошел уже в разбор. Машинку, кузов защитили, покрыли пленочкой. Там, где будем производить работы, все покрыто пленочкой. Освободили уже, сняли впускной коллектор. Машинку осмотрели. Подтека, вот смотрите, довольно-таки сухой снаружи двигатель. Без подтеков, без соплей. Крышечка, все на своих местах. Где уже снимали антифризный шланг, чуть антифриз пролили. Но видно, что двигатель сухой. Сняли коллектор впуска и достали свечки. Самое основное по свечам. По свечам видим, что свечки у нас чистенькие. Машинка ухожена, свечки недавно меняли. Вот в таком состоянии свечи. Просто в обалденном состоянии. Автовладелец за машинкой ухаживает. По изолятору, по центральному и по смеси машинка, еще раз напоминаю, эксплуатируется больше на газу. Все чистенько, все замечательно. Но видим сухой налет. Смотрите, вот черный пояс, вот светлая резьба и черный пояс. Но он сухой, пальцы чистые, не мажутся. И вот здесь сейчас попробую сфокусировать, показать. Вот это вот кольцо, верхняя юбочка, она прям с нагарами. И нагары уходят туда глубоко к изолятору, к белому керамическому. Видно? Это кольца. Это кольца. Это первый цилиндр. Они у нас в порядке разложены. Следующая свечка. Тот же самый эффект. Чистая резьба, без масла. Это не маслосъемные колпачки конкретно. Вот, все это, конечно, будем досматривать. Все покажу, расскажу. Черная сажа, сухая сажа на резьбе, в начале резьбы. И вот здесь вот, сейчас вот, видно очень хорошо. Прям такой губчатый налет. Губчатый, жесткий прям налет. Прям как наждачка такой вот, нарост. И уходит туда глубоко в изолятор. Это кольца. Все будем мерить. Цилиндры, отношения, поршень, цилиндр. Все. Здесь то же самое, смотрите. Чистая резьба. Здесь колечки немного. С колечками ситуация лучше. Мы видим металлический обод, но все равно он с наростами. Вот так буду вращать, чтобы было видно. Все равно с наростами, с губчатыми. Но само кольцо цвета такого вот рыженького. И не столько много сажи. И заметьте, я трогаю резьбу, у меня пальцы без масла. То есть, ну, как бы это не маслосъемные колпачки. И четвертый. Четвертый выглядит так же. Видно? Тоже кольца. Кольца. Вот он, нарост. Прямо жесткий губчатый нарост. И он не очищается, потому что наславится, потому что подлетает маслица. Вот так вот выглядят свечки. Изоляторы чистые, идеальные. Все, продолжаем дальше. Nissan X-Trail, двигатель MR20D. Уже раскрыто то, что нам интересно. Снят поддон, клапанная крышка, лобовая часть. Смотрите, какое состояние кулачков и внутри двигателя. Абсолютно чистый, никакого шлака, стенки. То есть смотрим вот сюда, алюминий чистый. Это машина, работающая на газу. Ни одной машины, работающей на газу и которая вовремя меняет масло, в принципе там порядка 70 тысяч,
я не видел грязный. В отличие от бензиновой машины, которая работает именно на бензине. Кулачки идеальные, просто идеальные. Сейчас мы меряем зазоры. Все равно мы будем перерегулировать, но все-таки нам интересны зазоры, потому как машина работала на газу. По цепке. Сейчас попробую показать адекватно. Подсветить. Сейчас поставлю все в метке. Абсолютно все в метках. Здесь это уже наши меточки. Мы специально их поставили. Все сходится по меткам. Низ такой же чистый. Смотрим. Все идеально чистый. Чистый алюминий. Никакого нету нагара, шлака. Прекрасно. Натяжитель масляного насоса и балансир валов. Прекрасно. Цепь даже менять не будем. Натяжитель оставляем. По основной цепи попробую тоже показать адекватно. Здесь у нас расстояние. Сейчас вот здесь расстояние 5 миллиметров от распрыскивателя. Как и должно быть. Ну не 5, ну 7, около 7 миллиметров. Сейчас попробую сфокусировать. Вот. Сам натяжитель у нас вышел сантиметр. Натяжитель старого типа, старого образца, без обратного хода. Вот с этим натяжителем при запуске бывает стрекот. Излишняя нагрузка на цепь. Вот видно сейчас вот распрыскиватель и цепь. Сейчас попробую еще раз сфокусировку сделать. Вот, сейчас видно. Распрыскиватель и цепь. Миллиметров 7-8. Здесь, в эту сторону у нас 1,5 сантиметра. Вот она, цепь на 230, грубо говоря, 1000 километров. Она не растянута. Она не растянута сильно. Видно по вылету натяжителя. Действительно не растянута. Чтобы повторно не лазить, цепь, конечно, будем рекомендовать к замене, потому что поменять здесь цепь целая история. Надо делать такой же примерно разбор. И будем рекомендовать ставить натяжитель, который с обратным ходом, то есть не стопориться, чтобы не было обратного хода плунжера нового образца. Башмаки все посмотрим, когда уже будет все в руках. По лобовой части. Смотрим лобовую часть, насколько она чистая. Чистая, действительно чистая. Машина, работающая на газу. По прилетам. Есть небольшие, вот, скажем, потертости от цепочки. Цепочка уже пару раз сюда еле-еле достала. Вот видно. И здесь вот внизу. В основном нет повреждений, как обычно на крышках, когда цепь растянута. Здесь все выточено. Здесь и вот эта вот перемычка, она вся источена цепью с обоих сторон. Здесь этого ничего нет. Цепь в отличном состоянии. Но повторяюсь, сейчас на данный момент не менять цепь, это как минимум глупо, потому что все-таки, если даже не сейчас, но через 50 ее придется все равно менять. Ну и будем смотреть состояние самих башмаков. Снято у нас ГБЦ. Теперь мы можем спокойно сделать эндоскопию и посмотреть, что у нас с катализатором. 230 тысяч катализатор на месте. И посмотрим, как он себя чувствует. По поршневой. Первый цилиндр. Вот видим мы отмытие. Масло, летящее по эту сторону, дает вот такое отмытие. Конечно, когда так снимаешь, совсем другой вид, нежели когда ты делаешь эндоскопию. На поршне нагары, накаты. Вот такие вот видно. Второй цилиндр, который, я говорю, жрущий масло, вот здесь вот кидающий. Нагары, накаты. На поршне видно, здесь отмыто. Ну вот третий, более равномерный нагар, скажем, здесь вот так выглядит, здесь вот так. И четвертый, это сейчас они немножко уже сюда попал антифриз, поэтому выдували.
они поменяли цвет. Но по нагарам здесь вот 4-й, 3-й не особо сильные. Жрущие масло 1 и 2, 1, 2. Так, по полусфере. Полусфера у нас демонтирована. Сбалансирована лами с масляным насосом. Будем разбирать, дефектовать и мыть, проверять. Полусферу снимаю таким образом. Почему? Потому что вот здесь всегда, если что-то не так в двигателе, стружка какая-нибудь, какой-нибудь шлак, он лежит вот на этих полочках. Вот на этих полочках собирается везде. Здесь все чисто. Абсолютно чисто. Чистое масло. И вот еще раз показываю то, что машинка, когда работает на газу, все идеально чисто, потому что масло не имеет загрязнений. Сейчас одной рукой снимаю, переверну. Довольно-таки тяжелая эта штукенция. Чтобы показать самое красивое в этой машинке. Почему красивое? Потому что чистым маслом вымыто до идеала. Когда разбираешь бензинные двигателя, которые постоянно ездят на бензине, вот здесь это все в лаковке, в жуткой такой лаковке. Что-то напоминает вот здесь вот этот край. Вот этот край у нас почему такой? Потому что здесь закручивается масляный фильтр с радиатором, поэтому здесь больше всего нагрев в этой стороне. И сразу видим лаковочку. Здесь все в идеале. Я думаю, маслонасос будет весь в идеале, но не разобрать его и не просмотреть балансировалы, вкладыши я просто не имею права. Надо все это отмывать, очищать и делать все достойно. Сейчас посмотрим эндоскопию по катализатору. Nissan X-Trail. Делаем эндоскопию катализатора. Заходим в катализатор. Что видно сразу? Абсолютно ровная поверхность тела. Соты. Мы сейчас вот в прямой видимости соты у нас. Они ровные, без повреждения, без изменения геометрии. Так, сырость. Это у нас чуть попало антифриза. Когда снимали ГБЦ. Продували, чуть попало, ничего страшного. По самому телу. Мы видим ровную поверхность, без изменения рельефа. Ровная поверхность. Вот ближе у нас соты, они абсолютно ровные. Сейчас развернусь по всей площади, попробую посмотреть. Да, абсолютно ровно. Нигде нету провалов. Есть некие такие вот неровности по вершинкам. Но это нормально для катализатора, который, тем более в последнее время, подкидывает маслица, вот эти вот рваные края. Но само тело ровное. Мы, конечно же, когда соберем машинку, заведем, прогреем, мы посмотрим. Вот здесь вот тоже чуть-чуть, вот смотрите, вот ровно-ровно тело, а вот здесь вот немножко вот с краю такие рваные вершинки. Но само тело ровное, это хороший знак. То есть плоскость у него абсолютно ровная. Если вот так сверху смотреть, то мы видим абсолютно ровную поверхность. Мы заведем машинку, проверим обязательно каталитическое сопротивление на заведенной машинке, насколько он имеет забитость. Хотя, мне кажется, здесь никакой забитости и нет, и не будет. Но катализатор уже, мы все знаем, 230 тысяч пробега, поэтому мы будем его контролировать. Будем советовать контролировать его каждые 15 тысяч пробега. И при изменении пропускной способности будем рекомендовать его менять. Не удалять, а менять. Все. Катализатор здесь в хорошем состоянии. Nissan X-Trail, полусфера, низ блока разобран, масляный насос с балансировалами. Все сейчас по этому делу расскажу, поясню. Самое интересное начну с фильтра, который у нас извлечен с блока двигателя, который идет на основной масляный канал. Это вот наружная часть фильтра. Смотрим, сетка.
видим ни одного элемента, нету постороннего, ни стружки, ни кокса. Все абсолютно чистая сетка. Вот как достали, так и показываю. Это отлично, это замечательно. Но судя по тому, по состоянию, что мы видим, двигатель весь чистый, это так и есть. Второй показатель — это клапан фазовращателя. Клапан фазовращателя у нас вот в таком вот виде. Там внутри, сейчас попробую сфокусироваться, сеточка. Тоже все чисто. Видим чистое масло, все чисто. То есть разрушений двигателя никаких не получал. И это очень хорошо. Начнем с основного, со вкладышей балансир-вала. Что обычно первое страдает? Это первая опорная шейка. Первая опорная шейка. Сторона полусферы. Чистая. Потертости рабочие. Без задиров. Вот это перемычка. Это вторая ответная сторона. Чистая. Без задиров. Рабочие поверхности. Дальше. Сами вкладыши. Начинаем по самим вкладышам. Чистый вкладыш без повреждений. Чистый вкладыш без повреждений. Чистый вкладыш без повреждений. Чистый вкладыш без повреждений. Итого, это верхняя сторона, это полуплита. Нижняя опорная сторона, куда опираются сами балансир-валы. Есть потертости рабочие, не более того. Абсолютно чистые вкладыши, без повреждений. И это хорошо. Это сейчас передаем в техническую мойку и отмываем. Сами валы у нас не имеют повреждений, не имеют задиров. По шеечкам чистые рабочие поверхности. По масляному насосу. Крыльчатка основная масляного насоса. Внешняя сторона вот такая вот чистая, не имеет повреждений. Внутренняя сторона, если смотреть в звездочку внутри, не имеет ни засечек, ни повреждений. Сама звездочка тоже не имеет повреждений. Здесь рабочие потертости, это не задиры, это просто натертые муары. Рабочие потертости, не более того. Задиров, ни одного задира нету. Также выходим на корпус масляного насоса. Сейчас вытру. Вот в таком состоянии, чистый. Вот это не задиры. Сейчас я буду преломлять, чтобы показать. Вот мы видим сейчас гладкую поверхность. Вот на гладкая поверхность. Нет никаких зацепов. Это рабочие потертости. Внутри, вот здесь вот, есть вот такие вот более жесткие потертости, но это опорная часть. Она и будет с небольшими потертостями. Вторая часть ответная. Тоже показываю. Это не задиры, это рабочие потертости. Не имеют ни канав, вот так вот покажу. Мы их просто видим визуально. Но никакие ни шероховатости, ни зацепов здесь нет. Итого, по низу у нас все отлично. Передаем это в техническую мойку. По болтам, еще раз по болтам. Болты здесь трехлучевые на Ниссанах. Все откручиваем именно специализированной звездочкой, трехлучевой. Номер звездочки вот такой вот по GTC. Сейчас у нас прогревается поршневая до 20 градусов. Прогреваем блок цилиндров до 20 градусов и делаем измерения. Инструмент также прогреваем до 20 градусов. Вот у нас инструмент весь выложен, который мы будем использовать. Концевые меры длины, с которыми мы будем настраивать инструмент. Все сейчас прогревается до определенной температуры. Будем измерять поршневую, блок цилиндров и делать окончательные выводы. ГБЦ у нас сейчас тоже полностью в разборе. Большое видео по Nissan X-Trail. Возможно, я его сделаю за 2 блока. Сейчас у нас на столе поршни, измерительный инструмент. Все у нас температуры 20 градусов. Видно, да? 20 градусов. Все готово к измерениям. Все прогрето в одну температуру. Концевые меры длины, микрометр. Микрометр тарирован, нутромер настроен. С чего начать? Начну с поршневой. Подержишь, Мань?
поршневая, давайте с поршневой. Я с одного поршня уже снял кольца. Кольца не зажаты. Кольца вообще не зажаты. Поршни имеют вот такую вот нарезочку, вот такие вот пятна. Но поршни ровные. Пятна от перекладки. Перекладка выдавливает масло. И в месте, где идет выдавливание масла, большая перекладка, у нас образуется затирание. На поршнях еще видно нарезочка с этой стороны и с этой стороны. Видно в одной и той же зоне, в зоне перекладочки у нас вот такие залысинки. Кольца, еще раз повторяю, не зажаты. Поршень нормально омывается маслом, то есть это видно. По поршню стоки есть, они не завалены, закоксовывания нет, по первому. Поршни, еще раз повторяю, поршни все измерялись, поршни все практически одинаковые. По вкладышам первого цилиндра, сейчас покажу, попробую вот так вот показать адекватно. Задиров нет, есть потертости рабочие, машинки 230 тысяч, это вообще идеальные вкладыши под этот пробег. Прилетов никаких грубых нету, задиров нет, это просто рабочие потертости. Вот на втором поршне покажу, какие у нас кольца. Вот они кольца, они двигаются, маслосъемные двигаются тоже. Они, да, чуть-чуть, вот они двигаются, движение есть. Колец, они полностью не завалены, они выпирают. Да, чуть-чуть туго двигаются, но тем не менее они двигаются. Поршень имеет на том же самом месте вот такую вот затертость. Вот на вторая. Вот видно очень хорошо. Нарезочка вот она видно, она на месте. Кольца двигаются. По вкладышам, так, по второму цилиндру по вкладышам забыл показать. По вкладышам все четко. Это не задир, это просто потертость. Третий цилиндр. Также двигаются у нас кольца компрессионные. Маслосъемная. Вот видно. Двигается, не зажато. Оно двигается. Да, машинку подогревали, кольца сжаты, но они двигаются. По сливам маслосъемных каналов, вот, пожалуйста, видно, что маслосъемные каналы, они работают. Так, по вкладышам здесь все четко. Четвертый цилиндр. Поршень выглядит вот так. Вот вторая сторона. Кольца двигаются, маслосъемные, не зажаты. Вот они двигаются. Они, да, вдавлены, это был перегревчик, но не зажаты. Так, сейчас по размерам сниму второе видео, чтобы это было не длинным. Сейчас сразу же снимем второе видео, второй файл. Блок двигателя Nissan MR20DE. Нутромерчиком все промерили. Нутромерчик у нас отстроенный. Номинальный размер цилиндра 84. Должен быть 84. Здесь у нас все измерения. Все записано. И что могу сказать? По первому цилиндру, давайте с первого цилиндра, от номинального размера, просто цилиндры от номинального размера, потому что у нас уже есть уходы здесь. От номинального размера вдоль 2 сотки, поперек 3,5, эллипс 1,5 сотки. Второй цилиндр вдоль 3, поперек 3,5. Всего лишь полсоточки, это самый идеальный цилиндр на окружность. С эллипс всего лишь полсоточки. Третий цилиндр у нас получается вдоль 2 сотки, поперек 5,5, 3,5 сотки эллипс, это большой. Это уже уходы от номинального размера. Четвертый цилиндр 2 сотки, 5 соток, здесь 3 сотки эллипс. Самое главное, что здесь есть уходы от номинального размера.
Теперь самое главное. Размеры поршень, цилиндр. Именно поршень-цилиндр. У нас поршни все 83 960. Все как один. Все 4 поршня одинакового размера. Каждый промерялся и по каждому выводили размер поршень-цилиндр. Еще раз повторяю, что у нас все 20 градусовый блок и измерительные инструменты, поршни, все в одной температуре. Поехали. Первый цилиндр. 8 соток поршень-цилиндр. 8 соток. Второй цилиндр. 8,5 соток поршень-цилиндр. Третий поршень-цилиндр у нас получается 10,5 соток. 10,5 соток. При норме, как полагается, с завода 4,5-5, у нас в 2 раза превышен здесь размер поршень-цилиндр, зазор. Четвертый у нас получается 10 соток. Десятка получается, 10 соток. 2 раза превышен размер, зазор. Так что вот, сейчас общий вердикт по поводу блока и свое мнение я выскажу. Это уже будет другим файлом. Но сейчас могу сказать, что нам здесь замена колец не поможет. Никак не поможет. Объясню почему. У меня есть именно от этого Nissan, у нас склад большой довольно-таки. Сейчас один комплект ниссановский X-Trail 31 кузова. Это именно двигатель MR20DE. Вот он номер, можете проверить. Есть у нас новое кольцо. Способ, который описан в мануалах. Опускаем кольцо, меряем замок кольца. И у нас с замками колец получается первый цилиндр 45. 4,5 десятки замок. При норме 20-25 на этом двигателе. Это японец. Второй у нас получается 45. Тот же самый показатель. Третий у нас получается 50. 2 раза превышение, как и зазор поршень-цилиндр. И четвертый получается почти те же самые 50. Ну, с оттяжкой, 45 проскакивает, 50 еле-еле, но то же самое все у нас превышает показатель в 2 раза. Поэтому здесь диагноз, скорее всего, сейчас будем обсуждать, все еще раз промерим, все еще раз просчитаем, еще раз просмотрим и дадим окончательный диагноз. Но, скорее всего, здесь будем уходить 0,25, чтобы эта машинка работала правильно. ГБЦ Nissan X-Trail. Поверхность полностью очищена. После очистки поверхности проверили ГБЦ на плоскость. ГБЦ у нас в плоскости. Можно сделать станочную чисточку, чтобы очистить вот эти вот все-таки имеющиеся такие вот раковинки. Ну, это как рекомендация. Но сама по себе плоскость ГБЦ у нас ровная. По клапанам. Ни один клапан у нас не тек, маслосъемные колпачки не текли. Здесь в машинке 230 тысяч, еще раз напомню. По биению клапана, то есть измеряется биение клапана. Проверяется оно строго по микрометру, по стрелочному индикатору проверяем. Что у нас вышло? Выпуск, именно выпуск 0,30, весь, без отклонений. Впуск, пуск вот так вот выглядит клапана, без особого нагара. Сейчас покажу. Машинка эксплуатируется на газу, видно даже аббревиатуры. Впуск также контролировали клапан на биение, то есть на шат. Весь впуск 0,20, выпуск 0,30, весь впуск без отклонений 0,20. Это заводской параметр. 230 тысяч пробега. Все в идеале. Фаски клапанов посмотрели, они не сильно и изношены. Особых прогаров не имеют. Все равно это все будет проходить техническую чисточку. Так что с ГБЦ у нас только ревизия. Отмывка, очистка. Пройдем седла, восстановим геометрию седел.
И пройдем клапана, фаски клапанов, восстановим также сопряжение клапанов, клапан седла. Все. По ГБЦ у нас вердикт окончательный, ГБЦ в хорошем состоянии, просто делаем ревизию. Также, кстати, проверяли штоки клапанов на размерность. Шток у нас абсолютно ровный, что здесь имеет один размер. Уходы на выпусках на пару клапанов есть в полсоточки, это не уход. Так что клапана чистим и оставляем эти клапана. Завершаем дефектовочку двигателя MR20D Nissan X-Trail. Завершаем дефектовочку проверкой самого фазовращателя. Почему? Потому что с автовладельцем уже был разговор, машина была у нас до этого на диагностике, наушниками электронными, был слышен отчетливо треск при сбросе газа и пощелкивание при старте. Вот, и на холостых, когда масло полностью разогрето, небольшое потрескивание. Мною, то есть, было услышано то, что фазовращатель трещит. Но, тем не менее, он работает, то есть он открывается, клапан. Управление фазовращателем, он поворачивается на нужный угол, но, тем не менее, с треском. Откуда этот треск? Вот сейчас у нас вал зажат, прижат, установлен стрелочный индикатор, упор в зуб, и у нас фазовращатель в стопоре. То есть это в стопоре. Грубо говоря, вот условно, сейчас мы даже подведем ближе к нулю. У нас отсвечивает немножко, но ничего, я думаю, все будет видно. Вот у нас упор в зуб. Ну вот, даже не будем придираться к единичкам. Я все-таки подвину. Не придираться, это чуть не наше. Вот. Еще чуть-чуть. Вот упор. Вот от нуля. Так, чтобы было видно. Показываю. Вращаю его. Раз. 55. 55. Вот это стук. То есть в стопоре, когда он должен быть закрытый, при каждом повороте распредвала он отщелкивает. Вот отсюда мы и после разгазовки, когда он стопорится, мы слышим вот этот треск. Вот это вот. Потому что каждый поворот распредвала, сопряжение цепи, дает свободный ход в стопоре. То есть стопор у нас разбитый. Так, блок снятый с Nissan X-Trail. Что хочу показать, попробую показать четко. Вот это мох, это от сцепления, от диска сцепления, это от нити сцепления. По самому сцеплению, корзина сцепления в идеальном состоянии, дельфера работает, она двухмассовая, 0,8 год, если судить по аббревиатуре, 0,8 год, 12 месяц, 0,1 месяц. По корзине, корзина еще в хорошем состоянии, реально в хорошем состоянии. С этой стороны у корзины тоже выработки не особо. Это все Nissan, это все оригинальное. Вот у нас Nissan. По диску сцепления Excite Nissan. То есть в оригинале идет диск Excite. Что хочу показать. Насечки, смотрим. Насечки контрольные уже практически перетерты. Кое-где вот эти полоски, сейчас покажу, куда смотреть. Вот эти вот полоски, это контрольные насечки. Уже практически не чувствуются. Визуально мы их только видим. Скоро потребует замену. Из неприятного в этой ситуации то, что если доездить до определенных, скажем, параметров диска, до определенного стирания, начнется нагрев самого маховика и перегрев самой корзины. Будет посинение и изменение геометрии поверхности. То есть тогда уже одним диском не обойтись. Надо будет менять весь комплект. Поэтому на усмотрение автовладельца. Nissan X-Trail. Все подготовлено к измерениям. Коленчатый вал у нас прогрет. Могу показать почти 20 градусов.
Это нужная температура для измерений. Измерительный инструмент тоже прогрет. Все, приступаем. Завершены измерения по коленчатому валу Nissan, двигатель MR20DE. Микрометры. Этот микрометр у нас шеечка 44, грубо говоря, шатунно тарировался 40 с игроковым бруском концевой меры длины. Шейка коренная, вот этот микрометр у нас размер 52, тарировался бруском концевой меры длины на 50. Инструмент оттарирован и прошли измерения. Еще раз повторяю, инструменты коленчатый вал у нас в температуре 20 градусов введены. Замеры вот после измерений выписали по корню с мануала. С мануала 51.959 это нижний предел, 51.979 это верхний предел. Что у нас по коленчатому валу? Шейка коренная 51.965, шейка вторая коренная 51.970, третья 51.970, четвертая 51.970, пятая 51.970. Фактически шеечки одинаковые. Одна шеечка у нас полтысячные, это ничего не значит. Но они все у нас в номинальном размере. Как раз таки в номинальном размере. По шатунным номиналы у нас мануальные 43.953 нижний, 43.971 верхний. Все шейки как одна, абсолютно все. Первая, вторая, третья, четвертая одного размера 43.968. Все в идеале. Поэтому было принято решение с коленвалом вообще ничего не делать. Просто по износу, по пробегу меняем вкладыши. Ставим того номинала, который стояли, стандарт. Все, по коленвалу закончили. И конечные промеры будем делать пластик-гейджем, смотреть зазорчики. Шатуны от Nissan были очищены, отмыты. Все прочищено, замки обезжирены и все протянуто. Прошли измерения. Низ каждого шатуна у нас соответствует норме 47 по мануалу. В третьем есть небольшой эллипс, полсоточки. Это норма. По мануалу это норма. Верха также у нас промерены. У нас нутромеры двух градаций для измерения верхней головки шатуна и нижней головки шатуна. Верх промерили, везде у нас 20-очка. Эллипсов нет.